Агния Барто, башмаки со скрипом. Побывав в починке дядины ботинки, заскрипели, запищали, вот уж не было печали. Как он ни старался, на носочках крался и вставал на каблуки, не смолкали башмаки. Соседка стонет: «Боже, потерян мой покой, я вся в гусиной коже от музыки такой». Столько скрипа, столько писка, только Вовка восхищен. «Дядь Вась, а ну пройдись-ка», то и дело просит он. Все дают советы дяде, все сочувствуют в беде. Размочить подметки надо, погуляй-ка на дожде. В выходной, катаясь в лодке, ноги в воду опусти и размачивай подметки по пути. Опускал их дядя в воду, надевал их в непогоду, с головы промок до пят, а ботинки все скрипят. Их промаслил дядя Вася, вновь пошло скрипение. Все сказали: «Разувайся, больше нет терпения».